Провозим. Вот каким я тебя вижу. Можно начинать? Да. да, да. да. Сегодня замечательный Организаторы Кубка Будигинга, Кубки Бесу. Еще одно слово. Там еще одно было. Чернигове и сейчас мы начнем трансляцию. И хочу передать слово Андрею Первым собственно, о почему оно уникальное. Спасибо. Добрый день. Поводом для нашей встречи послужило замечательное событие. Открытый чемпионат, открытый кубок Украины по бодибилдингу, фитнесу и бодифитнесу. Последний раз подобного рода мероприятие проводилось в городе Чернигове аж 11 лет назад. Благодаря усилиям Черниговской федерации силовых видов спорта, это замечательное, меропри... это замечательное шоу, скажем так, стало... станет доступным для жителей и города, и города, для жителей и гостей нашего города. Мы имеем достаточно большой опыт проведения подобного рода соревнований на самом высоком уровне. И в каждое мы влаживаем не только сердце, и душу. Последний соревнование, которое мы проводили, был Кубок Украины по пауэрлифтингу в 2012 году которая послужила, скажем так, поводом для того, чтобы сделать ремейки на наши соревнования и провести еще подобные соревнования в других городах. Несмотря на сложную политическую и экономическую ситуацию в нашей стране мы ставим перед собой задачу провести не просто, не просто на хорошем, достойном уровне, а на уровне лучше даже, чем, скажем так, спокойное мирное время. И мы уже реализовали ряд идей, которые позволят выделить наш, наш кубок из ряда подобных соревнований. Например, мы, что касается наградной атрибутики, мы подготовили дипломы с фоновым рисунком города Чернигова. Был, был, изго, были изготовлены медали оригинального индивидуального, по индивидуальному оригинальному эскизу, на котором с одной стороны был вычеканена наш одна из самых красивых и красивых и замечательных храмов Чернигова и всей Украины, это Спасто-Преображенский собор. Еще наше соревнование уникальны и замечательно, скажем так, тем, что в этом году ввелись новые, соревновательные, дисциплины. Это Мэнс Физик. Физик это, скажем так, легкий вариант мужского бодибилдинга, скажем так, пляжные, говоря, пляжные мальчики. И произошло разделение одной номинации Мисс Фитнес Бикини на три номинации. Дело в том, что раньше было только абсолютное первенство среди всех девушек. Сейчас мы сделали разделение по росту и по возрасту. Дело в том, что не совсем правильно, наверное, сравнивать молодых девушек, там, 20-летних, с, с, девушками чуть постарше, скажем так, достигших порога 30 лет. Поэтому мы пошли вот на встречу новым вением и тенденциями разделили эту категорию абсолютно на три категории. В наш город будет представлен командой из 15 спортсменов, которые будет представлены как минимум практически в каждой, в каждой соревновательной дисциплине. И в январе этого года стартовал проект, как раз под эгидой Чены Федерации стартовал проект Мисс Фитнес Бикини 2014. 2014, основной, основной целью которого и было отбор и подготовка спортсменок для участия в Кубке Украины. И вот как раз семь девушек из этого проекта будут принимать участие в Кубке Украины. Естественно, какие бы мы с, перед собой, ни, какие бы задачи и цели не ставила перед собой член Федерация Федерации видов спорта, Реализовать без поддержки наших партнеров все эти задачи э, не, не представляется возможным. Я хотел бы поблагодарить, случаем, поблагодарить э, под пад индустрию ЮНУ за оказанную финансовую помощь. Они взяли на себя э, расходы по аренде помещения ДК-химики у городского дворца культуры. И, э, Юрий Олю, директор оздоровительного комплекса ЭЛАДА, где как раз на льготных условиях и занимается большинство спортсменов, которые будут, черниговских спортсменов, которые будут принимать участие в наших соревнованиях. Пользуясь случаем, я, конечно же, хотел бы пригласить всех жителей, гостей и, естественно, вас, представителей СМИ, на это замечательное мероприятие, на этот праздник, скажем так, силы и красоты. Спасибо. бетон ну, <связываем> <связываем> <Скажите, почему поддерживается? связываем> Индустрия, бренд Бетон от Кавайска, является уже второй раз спонсором Черниговской Федерации силовых видов спорта. Несмотря на сложную ситуацию в стране, мы рады, что молодежь выбирает спорт и здоровый образ жизни. Мы обязательно придем поддержать всех участников и Желаем им достойно себя. Добрый день. Ну, наш оздоровительный комплекс уже далеко не в первый раз принимает участие в поддержке подобных мероприятий. С тех пор, как в нашей жизни появился такой замечательный человек, как Андрей Кисель, чемпион мира, если не все знают серебряный призер чемпионата Европы, абсолютный чемпион всех возможных соревнований подобного рода в Украине. Мы стали очень... Все время стараемся поддерживать все его начинания в этом городе. Это уже не первое соревнование, я сказать, которое он проводит. И мы во всем стараемся, если не финансово, то хотя бы нашими площадями, оборудованием и всеми доступными средствами ему помогать, чтобы в нашем городе подобных мероприятий было как можно больше. Спасибо большое. Друзья, коллеги, вопрос? Да, ну вопрос к Андрею. Вы сказали и турнир, и шоу. Можете так более подробно сказать, в каком виде это все будет проходить, зрители, то есть это будут соревнования, или это может быть там и какие-то будут и для зрителей что-нибудь, как будет выглядеть все будет? Кубок Украины, открытый Кубок Украины, это официальное соревнование, Украины. Поэтому это, это пройдет в формате соревнований. Действительно соревнований. Но я назвал шоу по, по, по той простой причине, что, например, там будет гостевое позирование одного из хороших титулованных спортсменов. Как бы внесет свою, изю, свою изюминку и добавит элемент шоу. Но в любом случае это... Сами эти соревнования, это уже и есть шоу. Потому что практически в каждой соревновательной, в каждой соревновательной дисциплине есть элемент произвольного позирования или же представление участников, где они, например, девушки дефилируют с одного конца сцены в другой конец сцены. Вот. Поэтому это можно назвать и шоу, и соревнование одновременно. А можете еще назвать город Чернигов городом таким вот, который которого интересуют такие виды спорта, бодибилдингом люди занимаются, люди у нас такие большие, здоровые, к этому тянутся, или же, напротив, приходится очень тяжело с этим. Если сравнивать там, с другими регионами, там бывали на разных соревнованиях, что, говорите, 10 лет у нас не проводилось. Дело в том, что, как бы, как и в любом городе, у нас достаточно много молодежи, перспективной молодежи, которая хочет и готова заниматься, и занимается не только бодибилдинг и вообще спортом с видами спорта но провести подобного рода соревнования это достаточно серьезная финансовая э, финансовая нагрузка на на плечи федерации на плечи спонсоров а как я уже сказал что э, достаточно серьез, сложная у нас в стране экономическая и политическая ситуация только усугубила э, поиск партнеров э, и спонсоров и так наш город как бы, не славится особо да, меценатами. То есть каждое соревнование это, это... В общем, люди у нас есть, которые стремятся, вернее, молодежь у нас очень хорошие, замечательные люди, хорошие, замечательные. Все занимаются, но вот именно с меценатами у нас с этим, с этим очень, очень тяжело. Еще я хотел упустил один момент. На самом деле, когда кубок у нас открытый, то есть Предусматриваю участие спортсменов из других регионов. И с самого начала, как бы, когда велись переговоры, это было еще в прошлом году, в ноябре месяце, до всех вот этих тяжелых событий, которые произошли и перевернулись в нашу страну. И планировалось приезд спортсменов из, не только из других регионов Украины, но и из ближнего зарубежья, из России, из Молдавии, из Приднестровья, из Беларуси, что как бы было всегда. Но сейчас вот все поменялось, и поэтому, к сожалению, мы можем рассчитывать только на наших спортсменов украинских, и то в связи, опять же, с вот этой ситуацией, их приедет не так, как обычно, будет недостаточно, не очень многочисленная номинация. Но тем не менее, как бы те, кто, те, кто готовится, те, кто серьезно готовится, они приедут, как бы и выступят на соревнованиях. Причем я говорю, что очень э, эти соревнования будут очень знаменательны еще тем, что у нас будет очень многочисленная команда черниговских спортсменов, более 15 человек. Причем я говорю, что сейчас вот, очень замечательная и прекрасная номинация. Мисс фитнес-бикини у нас будет практически 10 девочек. То есть на что посмотреть будет и девочкам, и девушкам, и мужчинам. Какое примерное количество участников вы ожидаете? И кто будет в жюри? По предварительным заявкам, мы ожидаем до 120 спортсменов. Это меньше, чем обычно, но ну, такая уж ситуация. А жюри у нас профессиональное жюри, которая э, отбирается э, из... из, из, из это профессиональные, профессиональные судьи, которые судят все соревнования под эгидой Федерации МАМА. Причем по регламенту соревнований, подобного рода соревнования обязан судить как минимум три судьи международного класса. И еще пять судей которые имеют первую степень квалификации, то есть соревнования украинского уровня. Я приглашают тогда приглашаю всех на чай кофе, пообщаться в неформальной столке, сфотографироваться. Кто хочет со мной сфотографироваться? Спасибо. Да. А